который помогает нам во всех сферах жизни. Давайте представим, какой был бы мир без слов для людей творческих профессий. Например, можно наслаждаться балетом. Этот вид искусства без слов, но чтобы движения были отточены до мелочей, актерское мастерство на высоте, нужны репетиции и исправление ошибок. А главное, чтобы артисты вживались в свои роли. Но как это осуществить, если никто не может сказать им сюжет, поправить их? Даже для постановки балета следует написать либретто, а сначала прочитать соответствующее литературное произведение. Но как мы это сделаем, если нет ни слов, ни букв? А еще мы лишим себя искреннего общения друг с другом, яркого обсуждения увиденного. Все-таки хорошо, что слова существуют. Мир без слов. С древних времен человек живет в обществе. Это вызывает необходимость уметь одному человеку передавать другому какую-либо информацию. Жить в мире без возможности говорить и писать было бы нелегко. Мы, конечно, можем заменить слова мимикой, жестами, но с помощью них мы не сможем передавать всю яркость чувств и эмоций. Учителям, например, будет сложнее учить детей. Кинологи не смогут обучать собак командам для того, чтобы служить в полиции. Космонавты не смогут передавать важные сведения к нам на Землю. Без слов мы не сможем позвать на помощь, признаться в любви и обратиться к самому дорогому человеку на свете, сказав ему: «Мама». Существование мира без слов возможно, но он будет очень сер, скучен и неинтересен.